Похолодало на улице, да, и в связи с понижением температуры, как и в любом автомобиле, в салоне начинаются какие-нибудь непонятные звуки. Значит, претензий к этому автомобилю по пластиковым панелям, там, по всему вот это вот нету, тут как бы более-менее все доработано, но есть, значит, как и на любом другом автомобиле, на котором складываются сиденья, на котором есть там пятая дверь, это хэтчбеки, да, вот кроссоверы, вот на шарнирных соединениях появляются стучки. Если есть там небольшой, ну с годами он все равно появляется, это никуда не денешься, ну вот. Стучать может быть, значит, вот в этом месте появляться со временем износ на любом автомобиле, в котором откидываются сиденья. Вот в этом вот месте контакта замка сиденья на замочке язычок маленько подтирается, и вот в этом месте появляется люфт. Там сначала скрип, потом люфт. Значит, в этом месте устраняется. Обычно берется изолента и там пару моточков делается, и нормально. Там скрип, люфт пропадает. У меня, в моем случае, значит, у меня вот я обратил внимание, вот этой потертости вот на замке. Вот тут поболее даже. Значит, у меня постукивала пятая дверь. Значит, вот она трется вот об эти вот как бы буферы, да? Они не резиновые, даже какие-то пластиковые. И вот тут особенно, вот тут больше. И вот за счет разности, так скажем, плотности материалов на морозе металл сжимается чуть меньше. Вот этот пластик сжался чуть больше. Появились чуть больше зазоры. И дверь потихоньку в этом месте начинает постукивать. По идее, по-научному-то вот эти вот два болтика открутить, но у меня такого нету инструмента, тут непонятно, как он по-научному называется, какая-то звездочка. Открутить, чуть-чуть натяжку дать скобой, и дверь плотнее прижмется, и в принципе это бы пропало. Но так как пока нету такого, значит, наклеим сейчас, прям опять повторю, скотч двухсторонний, и пока это все вроде бы нормально. Ну все, друзья, вот так я у себя победил. Стучки небольшие, вроде бы мелочь, а неприятно. Если это вот метод лечения, вот это вот будет там полгода, если продержится, ну и слава богу, там 5 минут делов новые налепить и опять проблем полгода не знать, я думаю, это нормально.